Аллилуйя, слава Господу! Рада сегодня вас видеть на этом месте. Кто сегодня первый раз, кто пришел гости слава Богу! Нам очень приятно, что мы сегодня вместе можем прославить нашего Господа, поклониться нашему Господу, знаете, услышать Слово от Господа. Я верю, что Господь сегодня будет через проповедующего. И говорить, а может не через проповедующего, а может через брата, через сестру. Бог по-разному отвечает нам. Главное, чтобы наше сегодня сердце с вами оставило за дверью всю суету и приготовилось к чему Господа слышать. Открываться перед Господом, прославить Его, поклониться Ему. Слава Богу. Слава Богу. И перед первой молитвой я хотел бы зачитать Слово Божие. Давайте с вами, друзья, откроем первое суборное послание святого апостола Петра и первая глава с третьего включительно по пятой стих. Третий, пятый стих. Ну, третий, четвертый, пятый открыли все, да? Слава Богу. Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа. По великой своей милости возродивший нас воскресением Иисуса Христа из мертвых к упованию живому, к наследству нетленному, чистому, неуведаемому, хранящимся на небесах для вас. Силою Божью, через веру, чтобы к спасению, готов открыть открываться в последнее время. Еще раз хочу сказать. Благословен Бог и Отец Господа нашего, Иисуса Христа. Аминь! Аминь! Аминь. Слава Богу! По своей великой милости возродивший нас воскресение Иисуса Христа. Из мертвых к упованию живому. Аминь. Аминь. Господь нас возродил. Мы спасены. Благодаря кому? Господу. Вот так возлюбил Отец нас всех. И мир это, что пожертвовал кем своим сыном. Что каждый, кто верует и будет исповедовать Иисуса. Сыном Бога не умер, но имел жизнь. И мы раньше с вами были мертвые, но благодаря, благодаря кому? Иисусу Христу мы стали живыми. И мы, и мы с вами знаем и веруем, что нас ждет небеса самое главное, чтобы мы могли всю наш путь жизненный идти вместе с Иисусом Христом и смотреть на Него. Аллилуйя. Это самое главное. Спасибо нашему Богу. Давайте поднимемся на наше ноги. Прославим и поблагодарим нашего Бога. Аллилуйя, Господь. Мы благодарны за сегодняшний прекрасный день. Мы благодарны.